с вами немножко на поезде. Снова в дорогу. Просыпается земля, словно заспанные веки поднимают дома свои, осевшие за зиму крыши. Сухими пальцами, крючьями цепляется девичий виноград за пыльные выступы серых стен. Мелькают за окном маленькие, ничем не примечательные станции. Что поменялось за этот год? Мы, страна, мир. Две хохотушки женщины, чуть за 30, увлеченно болтают о своем, о женском. Дети, мужья, дальние родственники. Купила Светке йогурт, ну, знаешь, такой, с семенами всякими под крышечкой, развивающий. Она возьми и придумай, давай их посадим. А что за семена-то, заинтересовалась, спрашивает подруга. Да обыкновенная редиска, ну вот купили земли, ящик. А как ее сажать-то, кто знает? Давай бабушке в Рязань по скайпу звонить. Вот она нам все и объяснила. Посадили, выдыхает с облегчением москвичка. Выросло что-нибудь? Да нет пока, садили только на днях. У окошка бабушка и внук играют в настольную игру. Дед наблюдает со стороны. Бабушка играет отвлеченно, не следя за ходом игры. Внук, пользуясь положением, истребляет танки и самолеты. В какой-то момент бабушка обнаруживает эту хитрость. Погоди, как это? Игра переходит в новую фазу. Бабуля нервно поправляет очки и вглядывается в поле боя. Игра становится напряженней. Теперь уже не провести внимательного настороженного противника. И все-таки успешные маневры делают свое дело. Внук одерживает победу. «Дед, иди сюда!» — подзывает мальчонка очередную жертву. Новая игра быстро заканчивается. А бабуля лучше тебя играет. 2 вертолета уничтожила. Армия побеждает, если на поле не осталось ни одной фишки. Читает правила, окает внук и гласит, срываясь на фальцет. Как тебя легко бомбить! Ты хотел, чтобы игра быстрее закончилась? На, поиграй лучше в телефон, отмахивается мужчина. Ну давай лучше в шахматы, умоляет внучек. Играй сам с компьютером, ворчит дед. Так неинтересно, тянет мальчишка. Кому чай, кофе, пробегает по вагону проводница. А вот в Белоруссии все включено в стоимость билета, замечает пассажирка. Беларусь, Беларусь, здесь вам не Беларусь, раздраженно слышится в ответ. Вот и езжайте в свою Беларусь. Ты знаешь, я как-то охладела к церкви. Ну так могу зайти, свечку поставить. Но с прохладцей, слышала из-за перегородки молодой голос. Вот как увидела, Бог наш 5 девиц свой мир заталкивает и со всей этой кодлой по ночным барам. Теперь, как вижу, в церкви его ходит, собирает пожертвования. Знаю уже, на что их вечером потратить. И церковь для меня теперь ничто. Разговор прерывает проводница. Господа, для новых пассажиров тоже должна объявить, как-то заучено произносит она. РЖД предлагает сувениры со своей символикой, игрушки, брелки, тапочки, причем белые. Все понимающие кивают головами, но товар не берут. Свой бизнес, свой пол. Природа совершает свой заветный круговорот, будто наблюдая за нашей суетливой жизнью. Куда торопится? Зачем медлить шаг? По-прежнему ослепляет голубоглазой чистотой неба. Жирная черная земля дышит полной грудью, освобождаясь от последних грустных лепешек поселевшего снега. Вот и пережили еще один год. Выдержим, прорвемся!